Спасибо, здравствуйте еще раз. Спасибо тем журналистам, которые в эти горячие дни откликнулись на такую горячую тему и захотели напрямую из уст представителей таджикской диаспоры, таджикского народа и общественных организаций, которые занимаются интернациональной помощью и антифашистской борьбой в России, выслушать реальную ситуацию о положении среди таджикской трудовой диаспоры, которая сложилась в связи с межгосударственным конфликтом, поводом для которого стал арест и неадекватные совершенно сроки летчикам в Курган-Тюбе. На первый взгляд ситуация представляется абсурдным, так сказать, попаданием под пресс межгосударственных отношений простых людей, которые стали заложниками конфликта между правительствами России и правительством Таджикистана. Но на самом деле представляется, что здесь есть более глубокие, так сказать, мотивы, которые, с одной стороны, связаны с тем, что некие силы упорно разжигают конфликт между Таджикистаном и Россией, заинтересованы в том, чтобы нанести удар по Евразийскому союзу, по проекту таможенного союза, вхождения Таджикистана в таможенный союз, с одной стороны. А с другой стороны, существует бесспорно тенденции к фашизации, которая уже совершенно явно проявляется на улицах российских городов. И, к сожалению, есть конъюнктура использования этих тенденций в политической ситуации внутри страны. Совпадение этих моментов является очень тяжелым и несет с собой крайне негативные последствия для наших народов, для российского и таджикского народа. Люди боятся. Люди закрывают двери, находясь в квартирах у себя. Люди живут в подвалах. Я очень благодарен, пускай будут рабские условия, но практически все рынки дополнительно взяли силы безопасности, не пустили туда представителей Федеральной миграционной службы. А то сейчас бы оказались беспрерывно больше наших количества граждан. Я хотел, чтобы не занимать время наших товарищей, каждый из них, соответственно, будет говорить в этом же теме. Самое главное нас волнует, что разрешить данный конфликт. Я представляю, что будет. Буквально возвращение 1 миллион граждан Таджикистана в Таджикистан. Через 3 месяца дома не будет ни мука, не будет сахара и ни масла. Они уйдут в горы. Они идут к тем же талибам. Они вынуждены будут искать кусок хлеба для своей семьи. Обратите внимание, не будет ни границ Таджикистана и ни Афганистана. Граница будет приближаться к Узбекистану. Тогда не будет и границы Узбекистана. Тогда не будет и жизни в России, и не будет других спокойных регионов. Еще раз говорю, враги России захотели сегодня, что видеть, как поссорить ислам с христианством. Я надеюсь, что различные структуры, в том числе Федеральной службы безопасности России и Таджикистана, поработают нормальный механизм и найдут этих всех. Если мы будем бить лежащих, нас за это никогда не будут уважать даже наши будущие детей. И самое главное, таджики, это были те люди, которые помогли в самые тяжелые дни советского государства, потеряли мы 150 тысяч наших граждан. Таджики были первые 4 батальона, отправлены 25 декабря 1979 году в Афганистан. Многие из них не возвратились. Мы сегодня здесь имеем семьи, мы дети имеем. И до второго брака сегодня более 150 тысяч детей родились. Поэтому я горжусь, что я таджик, и с другой стороны, я горжусь, что я россиянин. Конечно, трагедия каждого конкретного мигранта – это больно, с болью мы воспринимаем. Но если более глобально смотреть на происходящее, то получается так, что каждое государство имеет право защищать свои интересы. Мы видим, что в западной державе они своими крылатыми ракетами или там беспилотниками бомбят мирные города, женщин, детей убивают и получают награды. Но слава Богу, что Россия до этого не докатилась, но защищает свои интересы Российская Федерация высылкой мигрантов. Но удручает другое, удручает то, что есть все законодательные механизмы в руках сотрудников Федеральной миграционной службы и ведомства господина Ганищенко. Но почему они рутинно, ежедневно не используют эти механизмы по выявлению нелегальных трудовых мигрантов, по выявлению очагов таких инфекций, как туберкулез,
ВИЧ, СПИД-инфекция, о которых говорит господин Онищенко. По поводу того, что сколько выслано или сколько уже задержится в спецприемниках, я могу сказать, мы получили информацию из 19 субъектов Российской Федерации. К сожалению, не пускают в тех спецприемниках представителей общественных организаций. К сожалению, они не дают с ними общаться, поэтому точное количество неизвестно. Но по поводу ведомства господина Онищенко скажу следующее. Я как врач заинтересовался, естественно, посмотрел статистику Всемирной организации здравоохранения после его абсурдных высказываний. И что выявляется? В Таджикистане количество ВИЧ-инфицированных в 14 раз меньше, чем в Российской Федерации. Заболевание от туберкулеза, которое говорил Онищенко, среди выходцев из Казахстана, Киргизстана, Узбекистана, Молдовы в разы превышает, чем среди таджикских трудовых мигрантов. Это официальная статистика Всемирной организации здравоохранения, можете проверить. Мы понимаем, предвыборная кампания, это понятное дело, но действительно я согласен с предыдущими выступающими, которые говорят, что те, кто это затеял, они категорически враги объединения в евразийском пространстве. С одной стороны, премьер-министр России Владимир Путин говорит, что Таджикистан призывает к тому, чтобы они вошли в таможенный союз, а с другой стороны, в этой предвыборной чехарде они, наоборот, отталкивают. К вашему сведению, где-то примерно 3 месяца назад в Таджикистане был проведен социологический опрос. Это единственное государство в мире, 94% населения которого положительно оценили действия Российской Федерации, вообще к России они положительно относятся. Единственное государство. 94% населения. И теперь представьте, если сейчас провести социологический опрос, какой процент будет. Возвращение большого количества граждан Таджикистана к себе на родине Таджикистан приведет в то, что там произойдет то же самое, что сейчас происходит в Афганистане. И открытость границ, дестабилизация ситуации в целом в Средней Азии приведет к новому источнику нестабильности в Евразии. Однозначно, что это направлено против интересов и Таджикистана, и интересов Российской Федерации. Второй момент, который очень важен, мне кажется. Сегодня, так скажем, культивируется некая такая таджикофобия и в средствах массовой информации, и среди граждан Российской Федерации. Завтра это может повернуться по отношению к другим народам, которые проживают на территории России. Известно, что в обществе сильны настроения исламофобии, кавказофобии. Далее могут последовать народы Поволжья. И ситуация из внешней перейдет во внутреннюю ситуацию внутри страны. Россию внешними завоеваниями, внешним давлением победить нельзя. Возможно только каким-то образом влиять на ситуацию в России, на дестабилизацию ситуации в России через этнокультурные, этнорелигиозные факторы. Присоединюсь к основным тезисам моих коллег, просто еще раз их подчеркну. Первое. Летчики должны быть освобождены, конфликт не стоит выеденного яйца, причины конфликта должны быть рассмотрены, и сам конфликт мог быть рассмотрен и разобран в чисто просто дипломатическом порядке. Во всех странах мира, в Африке, в Азии, везде задерживают самолеты, груз которых неправильно оформлен. Давать из-за этого 8,5 лет людям – это абсурд. Это был первый момент, когда проявили себя те силы, которые хотят разрушить ОДКБ, а напомню, что Таджикистан, сотрудничество в ОДКБ, таможенный союз, выступить против Евразийского союза. Это первая позиция. А дальше реакция, которая в России на это последовала, та кампания антитаджикская, к сожалению, льет воду на мельницу именно этих сил, которые хотели бы разрушить идею евразийского проекта, выдвинутую премьер-министром России, таможенного союза, вывести Таджикистан из УДКБ и, очевидно, полностью подчинить его группировке НАТО, которая действует на территории Афганистана. Вы знаете, что на аэродроме Душанбе базируется достаточное количество ударных французских истребителей-бомбардировщиков сейчас, и США оказывают 50% помощи Таджикистану. Фактически Таджикистан вследствие этого конфликта полностью может попасть под американское влияние.
Это противоречит в том числе совокупным интересам России и Китайской Народной Республики, которые сближаются в последнее время и выступают достаточно совместно, и для которых Таджикистан и для России, и для Китая являются не абстрактной, а непосредственно зоной своих жизненных интересов. Второе, могу поддержать, что те репрессии, которые направлены на таджиков, работающих в России, может быть, кто-то из них, какие-то единицы или десятки, может быть, сотни, нарушает миграционное законодательство. Но давайте скажем откровенно. Миграционное законодательство России само по себе вынуждает человека к совершению преступления. Потому что нельзя получить миграционное свидетельство без взятки, очень сложно. А если ты не получаешь, ты опять-таки совершаешь преступление. Таким образом, получаешь, совершаешь преступление, даешь взятку. Не получаешь, тоже совершаешь преступление. Миграционное законодательство России должно быть либерализовано. Именно в этом ключе. Трудовые отношения должны регламентироваться прежде всего налогообложением. Все трудовые мигранты, все, кто работает на территории России, должны иметь такие же трудовые права, как и граждане Российской Федерации. Очень просто. Люди имеют равные права, им гарантирована одинаковая зарплата, но иностранцы платят еще некие формы налогов, налогообложения на пребывание иностранца на территории России. Таким образом, работодатель будет выбирать более квалифицированную рабочую силу, исчезнет ситуация демпинга, которая сейчас на самом деле в какой-то мере создает напряженность в обществе. Это надо признать совершенно четко. Но мне непонятно, как и моим коллегам, почему эти беспомощные, беззащитные люди, у которых даже нет юридической защиты, которых не защищают правозащитные организации, по преимуществу некоторые, конечно, защищают, которым не оказывают целенаправленную помощь, становятся заложниками конфликта, который на самом деле направлен на Рахмонова и на его окружение. Мне кажется, этот конфликт призывает нас всех к солидарности, к формированию гражданских, интернациональных, антифашистских, общественных организаций, которые должны заниматься как защитой трудовых прав, так и давать отпор фашистским настроениям, которые существуют в обществе.